Вы тачку купили, приоткройте крышку расширительного бачка. Не поленитесь, снимите катушки, выкрутите свечи и помажьте их обязательно. Для Сафонов оплатить. Полный антикор днище, рамы, в том числе изнутри. Сафонов оплатить. Это пластилиновый крепеж. Следующее, что вам придется сразу сделать с салона, это поменять задние рессоры. Да. Сафонов в кассу оплатить. Здорово, народ! Вы находитесь на канале Гросстрактор, канал про путешествия, ну и немножко про вот этот замечательный ульяновский кроссовер, на котором мы приехали в не менее замечательное место. Это Белоярское водохранилище. А вот там за деревьями Белоярская атомная станция. Но вернемся к автомобилю. Сегодня хотел рассказать вам про некоторые детские болячки, так называемые, и конструкторские недоработки, которые следует поправить на Патриоте сразу после его покупки. Это у меня уже второй автомобиль, и в принципе они не меняются с течением времени. Первый был 2012 года, это 2019. Все остается неизменным, добавляются только вот новые, так скажем, проблемы с этим автомобилем. Ну, давайте пойдем по порядку. Давайте пойдем по порядку, прям по списочку. Вот мы открыли капот. Что мы видим? Мы видим двигатель ZMZ Pro. Практически то же самое, что ZMZ 409 в его различных модификациях. Сначала он был Евро 2. По-моему, он назывался тогда ZMZ 406. После модернизации он стал Евро 3. Потом он стал Евро 4. Сейчас вроде как вот этот Евро 5. Какие проблемы есть у этого двигателя? Первое. Он очень любит потеть и ссаться маслом. Вот это да. Это откуда столько масла бежит? Ну да, как будто отсюда, с этой стороны. Да. Это не сальник. Вот видите, отпотевания тут идут у меня по клапанной крышке. Вот там вот из-под колечек немножко давит. Устраняли мне течь масла по передней крышке двигателя. Тут, кстати, потеет снова в этом месте. Вот там, не знаю, видно вам, не видно. Они переклеивали эту крышку. Но что-то особо это, судя по всему, не помогло. Но уровень в целом не уходит. Но как бы неприятно. Все равно, согласитесь. Следующая проблема. У этого двигателя такая конструкция, что свеча находится в колодце очень глубоком, и у катушки длинный резиновый наконечник. И они очень любят прикипать к свечам. Ну что ж, моему везению должен был прийти конец. Сейчас меня ждет увлекательная и долгая процедура вытаскивания наконечника. Вот сразу вы машину купили, не поленитесь, снимите катушки, выкрутите свечи и помажьте их обязательно. Здесь специальная паста такая для свечей, чтобы не прикипала. Изолятор нужно ей помазать, и тогда оторванные наконечники катушек вам не грозят. Потому что если наконечник оторвется, двигатель начнет троить. Ну, соответственно, тяги не будет. И вытаскивать его оттуда, от свечи, очень проблематично, потому что свечник вы не поставите, придется какой-то спицей вязальной это делать. У меня такая штука была как-то раз на предыдущей машине, да и на этой. У меня один наконечник уже порванный, помененный. Один дилер порвал, второй я сам порвал. Значит, уже два наконечника. Хотя пробег здесь всего 30 тысяч на этой тачке, ей 1,5 года. Вот делайте выводы сами. Этот двигатель очень не любит, когда его моют. В принципе, это не сильно полезная процедура мойка двигателя. А здесь она вдвойне не полезная, потому что тут опять же из-за конструкции катушек. Здесь есть такая юбочка, которая прилегает к клапанной крышке, и под нее постоянно попадает вода. И, соответственно, эта вода потом находится в колодце и корродирует свеча. То есть двигатель может не троить, искра может не пробивать на блок, но коррозия будет. Кроме того, вот эти штуки постоянно растрескиваются, вот эти пыльнички. Видите, он вообще весь развалился. Что здесь такая история, что вот там история похожая. И из поддворников может капать вода на двигатель. И вот этой проблеме коррозии свечи подвержены именно свечи третьего колодца. Вот если вы обратите внимание,
Я вот на предыдущей тачке долго ломал голову, почему так, почему все свечи нормальные, та всегда ржавая. Третья. Это вот из-за того, что вода течет вот здесь. С вот этих резинок она стекает там по жабо и капает вот именно туда. Следующее, про что хотел бы я рассказать, для ZMZ Pro не характерно, но на 409 моторах Euro 3, Euro 4, которые встречаются, на них ставили однорядные цепи. Говорим, их постоянно рвало. В том числе там стояли китайские натяжители этих цепей. Но проблемы с ними были у всех практически. На предыдущей машине у меня цепь тоже благополучно рвало, я ее менял. Кроме того, из-за несвоевременных замен масла могут выйти из строя гидрокомпенсаторы клапанов. Здесь, ладно, они хотя бы есть, поэтому можно тачку переводить на газ спокойно. Вроде как клапана прогорать не должны, потому что есть гидрокомпенсаторы, соответственно, не нужно так часто регулировать тепловой зазор на клапанах, на толкателях, но вроде как должно работать, но работает не всегда. Вот, например, по ZMZ Pro случались браки при резке фасок в головках, но вроде как это было на первых этапах выпуска этих автомобилей. Сейчас вроде народ не жалуется, но у меня пока тут все нормально с клапанами совсем, хотя у меня газ стоит. У меня были проблемы с газом, но они были из-за кривой установки. Товарищи установщики зачем-то поставили здесь все на герметик. Изнутри герметик отклеился и пленкой забила канал, на который подается охлаждайка. Редуктор не греется, соответственно, газ из жидкой фазы в газообразную не переходит и в мотор льет прямо вот так вот жидким газом. Мотор не тянет, травит, ну и все остальное. Некоторые жалуются, что падает давление масла. Это связано с тем, что в двигателе вот каналы, по которым масло стекает обратно в поддон, но они немного шире, чем должны, наверное, были быть. Хотя проблема возникает это не у всех. Некоторые глушат слив масла, который находится как раз вот под звездой промвала. Есть такой товарищ Родос, наверное, вы его знаете. Он продает специальные бронзовые пластинки такие, чтобы ставить вместо штатной детали и это отверстие глушить. Ну, как бы, не знаю, кто-то за, кто-то против, не буду вам ничего советовать в этом плане. Просто меняйте масло своевременно, каждые 7000 километров, и все будет нормально. Не так, как вот там в книжке 15 тысяч написано, а каждые 7. И гидрокомпенсаторы вам спасибо скажут. У меня на той тачке они 100 тысяч даже не проехали, пришлось менять, один застучал. А все потому, что предыдущий хозяин, я не знаю, он то ли не менял, то ли лил какую-то подделку. Но там столько было лака в двигателе, это капец. И система охлаждения у него еще засрана была, вся ржавая. Но это отдельная тема. А следующая проблема, это ролики навесного оборудования. Вот там они находятся. Они ничем не защищены от внешнего воздействия. Проезжаешь лужу, на них попадает вода, ремень скрипит, свистит. Ну, соответственно, песок попадает в ролики, смазки с завода там немного, поэтому вот третье, что я бы рекомендовал, сразу снять и помазать нормально ролики. Там можно из них сальнички вытащить, аккуратно не повредив, набить туда смазки побольше. Ну и они будут ходить. А так, года на 2 их хватает. Следующая доработка, может быть, не сильно нужная, но я бы ее тоже посоветовал сделать. Это подрезать немного вот этот диффузор снизу, чтобы его можно было просто вытаскивать, не снимая вискомуфту. В гениальности своей конструкторы УАЗа сделали вот эту конструкцию таким образом, что сначала вам надо снять вискомуфту. Там специальный ключ на 32, если я правильно помню, надо покупать. Только после того, как вы ее открутите, вы выкручиваете крепеж вот этого диффузора и вынимаете его вверх.
Причем вынимать его надо одновременно с вискомуфтой. Это, видимо, надо каким-то человеком-пауком быть с 3 руками, чтобы под ним это держать и вот то одновременно держать. Все это тяжелое, держать неудобно, естественно. Подрезаете, спокойно можете ее снимать. И потом очень легко менять ремень ГРМ. Да и вообще обслуживать вот все, что здесь находится. Ролики те же самые менять. Кто-то мне говорил о том, что, дескать, ты вот ее подрезаешь, и, соответственно, эффективность вискомуфты вентилятора будет падать. Он продувать воздух через радиатор будет хуже. Вот, ребята, практический опыт мой на предыдущей машине показал, что ничего вообще не меняется в плане температурного режима работы двигателя. Вот он как остывал, как грелся одинаково, вот ничего вообще не поменялось. Поэтому можно подрезать смело, самим же удобнее будет обслуживать. Следующее, то, что нужно сделать сразу же, вот только вы тачку купили, приоткройте крышку расширительного бачка немножко. Вот вы приоткроете, слышите, она пшикнула. Приоткрыли, все, можете ехать. Почему нужно это сделать? Родные крышки не сбрасывают давление, они открываются только при 2 атмосферах. Причем все поголовно крышки, исправных там нет. Из-за этого надуваются патрубки, рвет радиаторы. Вам это надо? Я думаю, нет. Поэтому спокойно приоткрывайте и ездите так. Ну, либо меняйте на исправную крышку. Это камазовская крышка, она исправная. Здесь есть следующая засада, и это 5-я, да, уже по счету, что надо с машиной сделать. Вот эти 2 шланга надо поменять местами. Я что-то пока ленюсь, не поменял еще. Но это сделать нужно, потому что вот из этого шланга льет обратка. И она попадает на крышку. Крышка, когда открывается, клапан, жидкость выплескивает на бачок. Она стекает с бачка на выпускной коллектор, на его экран. Видите, там все в потеках, в пятнах таких. И это все воняет, короче, но лучше поменять. Еще сюда из пивной банки можно сделать успокоитель. Ну, можно из пластиковой бутылки его сделать. Поставить туда, вырезать таким цилиндриком. Поставить, чтобы жидкость не наплескивала на крышку. И это должно помочь. Дальше. Отвратительное качество всех вот этих заводских патрубков, шлангов, системы охлаждения. Видите, вот те 2. После крымского отпуска дилер на 2-м ТО мне их поменял. Они побежали. Из-за этого в Крыму у меня ушел засол ниже уровня. Я думал, он через крышку выплеснулся. А оказалось, нет. Ну хорошо, это поменяли по гарантии, вопросов нет. На старых версиях Патриота, который не с автоматом, а с обычной механикой, там еще есть такая засада. Вот тот шланг трет об двигатель. Там вот угол крышки двигателя, вот об тот. Туда надо что-то прокладывать обязательно, потому что его перетирает. И, соответственно, антифриз у вас весь на земле. Машина может закипеть. В одном из видеороликов своих я это показывал. Момент очень неприятный. И система охлаждения уже давненько, кстати сказать, исчез дополнительный насос. Он вот там стоял. Постоянно тек и капал на косу проводки. Сейчас эту фигню убрали, слава богу. Ребята, сегодня ночью было минус 34. Тачка завелась, конечно, сейчас минус 32 кое-как. И показывает перегрев. Вот. На самом деле она холодная. Молодят оба вентилятора. Уровень антифриза в норме. Антифриз в норме, молодит оба вентилятора. Наверное, что-то с датчиком. Так, по поводу переноса датчика температуры. Вот раньше он стоял вот там. Вот болт видно, да? Вот он, вот он, вот он, вот он. Теперь его перекинули просто на штатной проводке. Вот ее там разрезали, вот здесь гофру. И перекинули на правую сторону. С правой стороны здесь есть болт. Сейчас я вам его покажу. Вот видите? Эта трубка идет на автомат, охлаждение автомата. Датчик ставится сюда. Все на штатной проводке. Следующий момент, который меня немножко напрягает. В руководстве по эксплуатации завод рекомендует при отрицательных температурах ставить сюда намордник.
и разворачивать корпус фильтра. Но я про это говорил, то есть вот забор воздуха должен идти как бы от двигателя, вот оттуда. Это нужно, чтобы не перемерзал впуск и не перемерзал вот этот вот клапан вентиляции картера. Если это все перемерзает, тогда тут выдавливает все сальники в движке, и отсюда начинает бежать масло. Вот, кстати, здесь вот еще на покрышке бежит, если вам видно. При этом, что характерно, никакого намордника в магазине оригинальных запчастей вы не найдете. Его там просто нет. Хотя почему нельзя сюда сделать пластиковую защелку, как на иномарках делается, я не знаю, вот честно. Я, конечно, купил какой-то там намордник из винила кожи, но он такой колхозный. Ну, не знаю, даже как-то стрёмно его сюда цеплять с этой, блин, тряпкой. Никак вот мы не можем расстаться. Я понимаю, в 60-е годы это было, ну, нормальное решение. Сейчас там можно, наверное, уж жалюзи поставить перед радиатором. Тем более на ваших же машинах, на старых, на буханках, на козлах. Они стояли. Сейчас вы это не делаете, давайте назад возвращаться к дермантину. Ну, это вообще просто, вот просто, не знаю, как это сказать. Тоже вот оптимизация. Везде в подвеску завод сейчас натолкал пластика. Вот они очень любят ответственные нагруженные узлы менять на пластик. А почему вот это завод вы не поменяли на пластик? Это сам Бог велел сделать. Вот это почему вы не поменяли на пластик? Тут конструкция, ну просто, она гениальна в своей, конечно, простоте. Но она в этой же простоте настолько же и убога. Вот крепление аккумулятора, это отдельную тему тут заслуживает, но это ладно. К этому не придираемся. Значит, по подкапотке в принципе все. Так, вот мы перебрались в салон. Значит, какие проблемы здесь? В целом эргономика нормальная. Так, это мы выключим маленько. В целом эргономика нормальная. Мне вот очень нравятся вот эти подстаканники. Они наконец-то позволяют сюда ставить бутылку. На старом они вот там были. Бутылка упиралась вот в это место. Ну, короче, было ни о чем. Сделали нормальные человеческие подстаканники. Вот эта лаконичность мне очень нравится. Весь климат здесь на 3 крутилках всего. Это все как бы вопросов не вызывает. Вызывает вопросы странный алгоритм работы климата. У меня тачка не на климате, а на кондиционере. Вот так уже жарко, вот так вот холодно. Не зависит от температуры воздуха на улице. Что летом так жарко, так с улицы. Что зимой так уже жарко, так холодно. Вот тут 50 оттенков холодного, а тут 50 оттенков горячего. Все, третьего не дано, теплого какого-то нет. Но я про это уже 3-й раз говорю в видео. Тут вот ездишь вот так вот и возюкаешь всю дорогу. У многих заедают концевики, вот эти. Сразу с покупки набрызгайте их силиконом, чтобы туда не попадала вода, они не закисали. И сразу с покупки набрызгайте силиконом эти гофры, потому что они трескаются и рвутся. Видите, вот здесь она начинает только трескаться, а здесь она уже благополучно треснула. Во. Потому что я проворонил и что-то не стал это делать. Вообще РТИ здесь просто отвратительные на всей этой машине, везде. Вот везде, в подвеске, в двигателе. Вот там я показывал в одном из видео, вот эти вот пыльники на ручнике треснули, я их так и не поменял до сих пор. Треснули гофры в дверях, вот которые только что показал. Лопнули шланги печки, ну и это за 1,5 года, 30 тысяч пробег. Вроде мелочевка. Я согласен, что это мелочевка, но это такая бесячая мелочевка. Просто вот нереально. Время же тратится на это все, на ее устранение. Трескался у меня пыльник на амортизаторе, вот этот металлический черный. Поменяли по гарантии, вот видно вам его сейчас. Так, переходим к подвеске. Вот видите, сейчас камера сфокусирована на стакане, в котором стоит пружина и к которому кронштейн амортизатора приварен. Вот здесь все это дело очень любит трескаться. Лечится просто привариванием прутка усиленного по периметру. Ну, либо полной заменой. На прошлой тачке мне чинили так. Обваривали прутком. Ржавело, правда, все потом по этой сварке. Так, колеса у меня тут стоят 235/85 на 16. Это максимальный размер, который влазит в Патриот без лифта, без переделок каких-то. Но несмотря на это, все равно
Постоянно приходится регулировать ступичные, разбивая всю эту историю. Кстати, шкворни пока еще не лазили, что странно. Вроде бы нормально все с ними, сервисмены говорят. Следующее, что вам придется сразу сделать с салона, это поменять задние рессоры. Потому что сейчас завод ставит туда двухлистовое убожество. Я поставил себе Барса рессору, нормальную, 4 листа. Видео есть на канале, кстати сказать. Это решение мне нравится больше, чем пневмоподушки или пружины атаки. Ну, во-первых, потому что здесь все встает с завода, заводские, так сказать, крепления. Единственное, там нужно будет убрать стабилизатор задний. Вот видите, его нету. Ну и, собственно, все. И поставить подкладки и накладки под рессоры, чтобы компенсировать сдвиг моста. Видео у меня есть, я на него ссылку поставлю про замену рессор. И там есть ссылка на драйв. А вот на драйве все артикулы запчастей приведены, можете там посмотреть. Следующий провал — это новый передний мост. Вот это полный провал. Во-первых, на нем расходники, сальники. Мне меняли уже все по кругу. И плюс после крымской поездки еще один побежал, его снова меняли. Далее, вот у Бога, вот видите, очень низко поставлен демпфер, вот он, рулевой. Почему его нельзя было сделать нормально? Ну, я не знаю. Зачем они вот его ниже тяг повесили? Ну, видимо, чтобы отрывали в колее, сами как перевешивали. Это тоже полный провал. Здесь этот передний мост, ну, с этим вы ничего не сделаете. Вот просто будете его перебирать, он будет сыпаться, все будете менять, перебирать и прочее. Есть канал «Не тормози», он, конечно, очень жестко там гоняет. Но его эксплуатация наглядно показывает все слабые места. Старый мост так бы не сыпался, а он там уже что-то и шруса менял не один раз, и сальники менял не один раз, и что-то только с ними не делал. Все сыпется, все летит. Соответственно, вот болячки РТИ, вся эта мертворожденная конструкция задней подвески, переднего моста, все это вкупе. По трансмиссии зато я ничего плохого сказать вообще не могу. Коробка работает отлично, раздатка работает отлично. Ну, коробка могла бы в некоторых режимах поплавнее переключать, иногда подергивает. Но в целом нормально. Я на Grand Cherokee ездил за 5,5 миллионов. Точно так же она там дергает и пинается. Здесь даже лучше, кстати, ехала она, чем на Grand Cherokee. И еще, не отходя от переднего моста, я скажу, что рулевые наконечники здесь расходник. Мне уже 2 меняли, и надо сейчас снова менять. И всего здесь 4. Сейчас вот 3 надо менять. Все РТИ на этой машине отвратительного качества. Очень плохие. Это вот, я не знаю, какие нормальные есть импортные на них аналоги, но скорее всего никаких. Только какой-то наш отечественный кооператив. Вот есть какие-то силиконовые, там красные, Рубена, не Рубена, Картека, не Картека. Ну, может быть, они и лучше. Но родные — это точно не вариант ставить. Просто отвратительные. Постоянно будете менять. По кузову я очень много говорил в своем предыдущем видео, которое оказалось очень популярным. Называется «Ты не купишь УАЗ, если посмотришь это». Там я говорил про проблему с 5-й дверью, то, что она провисает. И если ее отрегулировать, то, как советуют на драйве, там, в других блогах, то она перестает нормально открываться. То есть суть этой регулировки заключается в том, что вот сюда подкладывается какая-нибудь подкладка, я вот из канистры вырезал. Тогда дверь приподнимается на подпятнике, вот на этом, и перестает нормально открываться. Нужно опускать вот эту штуку, я не знаю, как она называется, ну тоже назовем ее, там, не знаю, пятка какая-нибудь. По кузову большие проблемы с коррозией, несмотря вот на то, что завод говорит там про оцинковки и все остальное, но я вам показывал. И антикор — это следующее, что нужно обязательно сделать на этой машине. Полный антикор днища, рамы, в том числе изнутри, порогов, в том числе изнутри, подвески, скрытых полостей кузова. Обязательно двери внутри, их надо прямо, ну или разобрать, или через шланг пролить хорошенько, потому что по нижней завальцовке там ржа идет. Ну и, соответственно, капот помазать вот эти места, все вот эти завальцовки,
Это я показывал в том видео. Вот здесь вот, кстати, опять ржавчинка лезет. Вот видите? Вот эти места надо антикорить обязательно, хотя я тут мовилем лил, но особо не помогает, видимо. Вот эти вот крепления, это все обязательно надо антикорить. Здесь еще какая штука, на обоих мостах нужно следить за сапунами обязательно, ну и на коробках тоже. Их нужно чистить, потому что если он не будет открываться, то может выдавить сальники. Но есть обратная сторона, если они чистые, они могут в бродах напиться воды. Но вода в мост может и через сальники, конечно, попасть. Но желательно сапуны тоже вывести в подкапотное пространство. Комплекты эти продаются. Я это еще не делал, но это сделаю обязательно. Ну и, наверное, последнее, что меня в этой машине конкретно вымораживает просто, это пластилиновый крепеж. Здесь весь металл не каленый, такое чувство. Вот под этими крышками, я думаю, вы все прекрасно знаете, что под ними находится. Там находятся муфты колесные, которые отвечают за то, чтобы колесо вместе с полуосью крутилось. Так вот, они крепятся 10 болтами к ступице. И эти болты, их можно обычным ключом тянуть до посинения. Он просто не затягивается. Он тянется, пока у него башка не лопнет. Вот такой здесь крепеж. Причем весь тут крепеж такой. И на двигателе такой же. И на маховик таким же говном прикручен. И карданы на таком же говне стоят. Ну, что делать? Это только постепенно можно менять на нормальный. Где-то вот искать в автомагах. И менять по мере того, как вот полез, допустим, в этот узел. Вот заменил. И вот последнее, что я хотел бы вам показать, что мне очень не нравится. Это новая система трансформации салона. Раньше было как? Спинка откидывалась сюда, и вся эта штука поднималась. Был ровный пол. Теперь надо делать так. Вот это поднимаем. Вот здесь вот опускаем. Ну и как-то типа вот так вот это все выглядит. Но тут, конечно, можно опустить подголовник. Ее нужно опустить ниже, потому что иначе не закроется дверь. Ручка упирается в сиденье. Какой долб это придумал, я не знаю. На какой хер было менять хороший салон, я не знаю. Но теперь салон только такой. Ребята, ну мы потихонечку поехали. Я думаю, у вас есть два вопроса. Первый, почему я называю эту машину кроссовером. И второй, почему, если она такая плохая, я ее так жестко критикую, я ее до сих пор не продал. Кроссовер – это машина, в моем понимании, по целому ряду причин. Если интересно, могу снять отдельное видео на эту тему, где наглядно все покажу, расскажу. Но если вкратце, первое, у нее нет запаса прочности, который должен быть у внедорожника. Казалось бы, она большая, такая равная. У нее раздаточная коробка, жестко подключаемый полный привод. Но этого недостаточно. Второе, почему до сих пор я ее не продал? Во-первых, сейчас конъюнктура на рынке такая, что ничего подержанного, нормального ты там не возьмешь. Вторичка вся подорожала. И второе, там ничего интересного нет, только убитые машины. Это даже по фотографиям не видно. Если по фотографиям не видно, то при живом осмотре видно. Несмотря на все недостатки, УАЗа все-таки обладает рядом существенных преимуществ. Первое, он высокий. На дальняк ехать в этом плане комфортно, меньше устаешь, потому что далеко видишь, легко совершать обгоны, заранее реагируешь на дорожную ситуацию. Далее, он условно дешевый. Эта машина относительно бюджетная, и она чинится относительно бюджетно, и чинить ее самому можно. И это следующий ее плюс – ремонтопригодность. В принципе, здесь не так нужно много специализированного инструмента. Да, тут появляются какие-то гайки на 32, например, для которых нужны ключи там с тонкими щечками и прочее. Ну, залез под машину 70%, что ее можно на месте будет починить. Это плюс, конечно. Следующий плюс. Машина очень вместительная. Мы вчетвером ездили в Крым. Отдельно я сделаю, залью на канал ролик про эту поездку. Вот, и у нас в багажник влезли все вещи, там палатки, еда, посуда, одежда на все случаи жизни. И еще баллон газовый на 100 литров, который прокатился просто так, потому что барахлило ГБО.
Следующий плюс. Машину не так жалко, как жалко иномарку. За счет этого у нее выше моральная проходимость. Ты просто вот едешь, там ветки, не ветки, царапины, не царапины, пофиг, вот просто едешь. Ну и проходимость у него все-таки, несмотря на все эти попытки завода ее ухудшить и привести совсем уж в паркетный вид, все равно она пока остается выше, чем у кроссоверов, которые можно купить за эти деньги Нивы, Дастера, там, Pathfinder и прочее. Другой вопрос, что эту машину нельзя полностью починить до конца, потому что оригинальные запчасти плохие, и заменителей нормальных практически нет. И в этом-то вот самая главная беда этой машины. Я с удовольствием бы взял, допустим, поменял всякие вот эти сайлинги, патрубки и прочее на что-нибудь другое нормальное, но его просто нет. Понимаете? Все равно я считаю, что эта машина стоит дороже, чем она должна стоить с этим качеством. За 800-900 тысяч еще можно мириться, вот, да. Но не за полтора. Когда за полтора тебе говорят, а что ты хочешь, это же УАЗ. Да что я хочу, хотя бы сальники нормальные поставьте, вы что там, а? А с тюнингом на эту тачку вообще лучше не связываться. Я могу снять отдельное видео, если хотите. В комментарии напишите, вот там по полочкам все разложу. На эту тачку тюнинг лучше вообще не ставить, никакой. Ну, причин тут две. Первую я уже называл, нет запаса прочности. И второе, отвратительное качество самого тюнинга и по ряду конструкторских решений, они даже хуже, чем завод. Если видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. На Инстаграм обязательно подписывайтесь. Всем удачи, ровных дорог, пока!